у нас будет дебют. Сейчас перед вами выступит поэт Долгопрудненский Василий Владимирович Фомиченко. Человек всю жизнь писал в стол, и он, наконец, решился вынести свое творчество на ваш суд. Пожалуйста, приветствуем его. Василий Владимирович Фомиченко. Я прочитаю вам два небольших стихотворения по случаю праздника нашей любимой России. Русь святая, горсть родимой земли я в ладонях держу, вкус ее мне не сладок, не горок. Светлый завтрашний день я с надеждой гляжу, хоть годков мне давно уж за 40. Я земле как себе привык доверять, то ушедших родителей воля. О, родная земля, ты наш мир, наша мать, наша кровью политая доля. Когда я за границей услышу «Россия», груз упадает с плеч, и нет мне прекрасней, и нет мне красивей, чем наша родная речь. Когда я пишу стихи о России, я вижу безбрежную ширь и русскую удаль, и русскую силу, и сказочный русский мир. Блестят куполами храмы святые, крестами взметнулись ввысь, колокол басом будет Россию. Проснись же, проснись, проснись. Я верю, Россия, исчезнет ненастье, заря над тобой взойдет, ты станешь твердыней, верь и счастья, и слава тебя найдет. Пусть годы пролетают, ты всех добрее, я знаю, стоит, всегда стояла на этом Русь святая, и в этом ее сила, и в этом ее слава. Еще одно большое называется «В поезде». По известному маршруту еду я в который раз, то ли всерьез, а может в шутку, сочиняю свой рассказ. Поезд скорость набирает, машинист дает гудок, мимо окон проплывает захудалый хуторок. Я мечтаю у окошка, проводница носит чай, на столе моя соседка режет хлеба каравай. В переполненном вагоне слышен мерный стук колес, чуть похрапывают сони, тянет дымом папирос. Вдоль железной магистрали мчатся версты, не догнать. От Москвы и до окраин их считать не сосчитать. За окном моя Россия, реки, рощи и поля, черно заросли густые, ровным строем тополя. Лес сосновый, луг зеленый, стога сена на лугу. Я смотрю в окно вагона, наглядеться не могу. В красных ягодах рябина, над обрывом у реки, примостившись у стремнины, будет рыбу рыбаки. И рассветная полоска, и багрянистый закат, белоствольные березки мягким светом серебрят. Будь то в русской чудой тройке, я качусь, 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 по долинам и пригоркам вижу ситцевую Русь. То под стук колес вагонных новый день, глядя, как я, мимо станции и перрону, мчится родина моя. И куда же ты несешься, куда держишь ты свой путь? Может, нужно для порядку право влево повернуть? Но не слышит озорная, тройкой птицей улетит. Ну и с Богом, я желаю ей счастливого пути.